Такая проблема, как бронхит меня часто, тем более он хронический у меня. И как-то раньше я его решала, и чай, там, подарка, такого плана, а в этом году как-то получилось совсем по-другому. И я наконец-то купила себе Брейсис. Я его никогда не покупала. Это был первый раз. Думаю, надо же попробовать. Что-то я его так обходила все время стороной. Вы знаете, я получила массу удовольствия. До этого я взяла еще биполин. И как бы биполин дал какой-то свой результат. Но подключив Брейсис, это было, вот я прошлый раз пришла на занятие, я его купила, баночку. Выпила одну капсулку, пришла на занятиях, я уже почувствовала его. Когда приехала домой, я выпила вместе с биполиным, я утром встала, кашля нет. Но самое интересное было дальше. До этого у меня была проблема с ухом, я его простудила. И как бы плохо так слышала, тайфун там, вроде бы как проблема немножко решилась, но все равно остаточные явления были, то есть заложенность уха присутствовала. Проходит 4 дня буквально, и я ощущаю, что я слышу такие. Слышу, остановилась, это как побочный эффект. Поэтому очень как бы быстрый результат. Во-первых, работоспособность заметила, даю своей маме. То же самое, у нее давление, кстати, нормально с биполином, Брейсис восстанавливает давление в норму. Прекрасная вещь, вместе это работает, это просто супер. У кого повышенное давление, у кого пониженное, будет все время норма, да, ребята, и работоспособность, ты просто летаешь.